привет! В эфире программа «Пропеллер». Всем привет! А на счету у нас 407 выпуск нашей программы, и он у нас посвящен такой спортивной тематике, так как два сюжета наших сегодняшних полностью про спорт. А первый сюжет посвящен конкретно... Что не так? Ну не про спорт же, у нас первый сюжет посвящен фестивалю «Зажигай». Он, конечно, немножко про спорт, но... Немножко? Тебя роллеры заклюют, тебя скейтеры заклюют, да тебя все заклюют. Просто все люди с клювами меня заклюют. Фестиваль «Зажигай». У-ху! Очень много спортсменов со своими хобби, увлечениями, они соревнуются, делают для себя какие-то выводы. В общем, это очень крутой фестиваль, который продолжается даже не один день, а несколько. Очень много видов так называемого городского спорта. Это, во-первых, воркаут, который в последние годы начал приобретать огромную популярность. Это велосипеды, скейты. Самое крутое – это то, что на фестиваль приезжают гости из других городов, ребята, которые делятся своим опытом, что-то перенимают. Все равно там свои какие-то фишки, свой какой-то менталитет. И этот опыт, он невероятно важен, и это новые знакомства в первую очередь. Ну да, и самое главное, что всегда приятно вариться в собственном бульоне, но только когда ты начинаешь контактировать с представителями других направлений, из других городов, из разных школ, только тогда ты начинаешь по-настоящему развиваться. Фестиваль проходит в этом году уже 9-й раз. Лично я участвовал на этом фестивале в 2010 году. У меня были такие широкие штаны, большая майка. Я тогда читал рэп, танцевал сивол. Здравствуйте, меня зовут Чугорова Дуня, мне 13 лет. Рампы, радиусы, боксы, где-то можно скользить, там прыгать, делать градусы. Ну, некоторые вот, например, падают и что-то ломают. Ну, это жутко, конечно. Я катаюсь на BMX, мне 14. Такой вид спорта, в котором ты должен приложить все усилия, чтобы скомбинировать каждый трюк. В каждое твое движение вкладывается какое-то усилие, старание и время. Еще для меня BMX — это хорошее времяпровождение. Расскажите, пожалуйста, вообще о воркауте. Работа со своим весом. В воркауте есть свои элементы удержания, все там, статика, динамика. Сколько тебе лет сейчас? 14. И с 13 лет ты занимаешься? Да. Ну покажи мышцы вот. Не, ну ты что-то стесняешься. Вот все. Не, ну покажи так, чтобы было. Вот видите, ребят, пацану всего 14 лет, а вот он уже выглядит круче, чем я. Вот. Спортивная дисциплина называется трикинг. Смесь боевых искусств с акробатикой. Ну и там еще небольшая доля танца. К сожалению, нет общего места для занятий. Поэтому все как бы занимаются, ну, у себя, кто где может. А как вы прощаетесь, трикеры? Так, по-простяцкому, да, по-земельному. Ну, вот так вот берешь. А теперь 4 звука одновременно.
Сейчас очень большой акцент делается на том, что мало отказаться от каких-то вредных привычек. Важно еще заниматься спортом, при этом не так заниматься, что ой, что-то я как-то раздался в талии, ну, как я, например, да, и нужно подкачаться. 90 кг всего-то. Спорт – это не то, чем ты занимаешься, когда тебя припрет. Спорт – это часть, интегрированная в твою жизнь, если ты ведешь здоровый образ жизни, что ты не можешь им не заниматься. Я очень далека от спорта ввиду того, что мне не позволяет мое здоровье. Да, говорят, если бы я этим занималась с детства, то все бы было нормально, но я не могу. Ну что ты? Как ты не можешь заниматься спортом, я не понимаю. Ну так, я не могу. Знаешь, существует такая штука, велоэргометрия называется. Это когда ты проходишь обследование, как твой организм переносит нагрузку. Мой организм нагрузку не переносит. Цепляет на тебя специальный прибор, который измеряет твое сердцебиение, давление и так далее. Жизненно важные, показатели, как минимум. И? Так вот, я даже не проехала этого определенного количества времени. Этот эксперимент остановили, потому что сказали: воу-воу-воу. Тормозите эксперимент! Сирены включились там. Я не пришла в норму за это время, и до сих пор наверняка тоже. Я очень долго прихожу в себя. Значит, что нужно делать? Заниматься спортом еще скажи, конечно, чтобы я в обморок там где-нибудь свалилась под гантелей. Мы плавно перешли ко второму сюжету. Становая тяга. Марина Никонова знает, что такое становая тяга, но, Да. к сожалению, описать... Нет, описать могу. Нет, это не так. Становая тяга – это одно из базовых упражнений. Что значит базовые упражнения? Базовые упражнения – это необходимые упражнения. А именно... А именно основное упражнение. Давайте все синонимы подберем. Базовые упражнения – это то упражнение, которое задействует несколько групп мышц за раз. Да, а становая тяга задействует огромнейшее количество мышц за раз. Когда ты делаешь становую тягу, ты качаешь попу, ты качаешь плечи, ты качаешь очень Не много. продолжай, главное попу, все. Почему она так популярна среди спортсменов, среди, так сказать, там, симпатичных качков? Потому что она укрепляет мышцы спины, что позволяет делать присед и более рельефнее накачивать ноги, увеличивать нагрузку на ноги. На самом деле, становая тяга – замечательное базовое упражнение, как Марина уже упомянула, потому что, скажем так, нам не часто в жизни приходится приседать с большим весом, не часто в жизни нам приходится сжать от груди какой-то большой вес, но поднимать с земли большие веса нам приходится достаточно часто. И в первую очередь поэтому становая тяга – это очень практичное упражнение. Пожалуй, мое самое любимое упражнение из большой тройки, наверное, уступающее только жиму стоя. А я смотрю, в теории-то ты знаешь, как подкачаться. Дай 5. Республиканский турнир памяти небезызвестного атлета Артура Лауэра. Пауэрлифтинг – это силовой вид спорта, который в себя включает 3 дисциплины, 3 упражнения. Это приседания, жим лежа и становая тяга. В каждом упражнении по 3 подхода. В частности, сегодня здесь вы видите соревнования по становой тяге. Это вроде типа шоу. Вот, поэтому здесь нету приседания или жима лежа. Чисто вот именно становая тяга. Когда-то пошла в спортзал похудеть. Фитнесом занималась, можно сказать, 2 года. Затянула. На данный момент уже образ жизни. Вот даже сейчас здесь это уже как своеобразная тусовка. Если хочешь встретить всех своих друзей, знакомых, все вот на соревнованиях собираются. Атмосфера определенная, тут все знакомые тоже сейчас вот участвуют. Многие масс-рестлеры, многие из пауэрлифтинга, даже вот из фитнеса многие участвуют. Праздник, это праздник.
Это не только знаменитый спортсмен, это наш общий друг. Все, кто здесь собрались, кто непосредственно знал, дружил, вот мы с ним друзья были. Есть как бы. Он был моим прекрасным другом. Вот, и с ним вместе занимались. С ним я выполнил норматив, лично я КМС, а потом уже мастера собирал. Сегодняшнее соревнование – это соревнование отдань памяти нашему великому спортсмену, потому что у него был огромный потенциал. Я убежден, что в будущем он бы был чемпионом мира и даже неоднократным по силовому троеборью. Пауэрлифтинг и вообще любой другой вид спорта человеку дает самое главное, то, что в жизни может пригодиться, это, во-первых, упорство, а во-вторых, способность к планированию. Некоторые планы буквально там на 3, даже на 5 лет надо примерно рассчитывать и с этим вот потихоньку упорно вот добиваться своих высот. Ну, что бы я посоветовал? Заниматься спортом. Спорт – это же не обязательно железо. Любой вид спорта, хороший человек самодисциплинируется. Ну, вообще здорово быть здоровым. Ну, чтобы желание было, и каждый человек, чтобы нашел себя. Может, кому-то не обязательно штангой заниматься, кому-то йога подходит. Просто найти себя. Просто прийти в спортзал, начать заниматься, познакомиться со спортсменами, почитать и методики тренировок, вести здоровый образ жизни, любить родину, любить родителей, быть честными. Это кажется, что, подошел большой мужик, потянул штангу здоровую, кинул ее на помост. Наверное, для большинства людей не в теме это будет не так впечатляюще. А когда вы задумаетесь над этими цифрами, там, 400 килограмм. Да ладно, хорошо, пусть даже 200 килограмм. Что такое 200 килограмм? 2 кэпа. Всего 2 кэпа. Всего 2 кэпа. Поднять с земли. Ты хотя бы одного кэпа с земли подними, а потом уже смейся. Эксперимент, вызов принят. Мы с Мариной сейчас будем тебя поднимать. А мы прощаемся и идем ставить наш эксперимент. Сможет ли Анастасия Гриневецкая поднять с пола кэпа? Заметили, да, как быстро соскочила в сторону Анастасию Гриневецкую? Поэтому, друзья, заходите в наше сообщество ВКонтакте Проб ТВ, чтобы узнать, на какие хитрости еще идет Марина Никонова, чтобы избежать физического труда. Оставляйте лайки, пишите свои комментарии. Мы обязательно все прочитаем и примем к сведению. Увидимся ровно через неделю. Пока-пока. Всем пока. Якутский колледж инновационных технологий приглашает школьников 9 и 11 классов получить престижные специальности: сервис на транспорте, операционная деятельность в логистике, право и организация социального обеспечения, земельно-имущественные отношения, экономика и бухгалтерский учет. ЕКИТ. Будущее в твоих руках.